так, нравится ли мне тут, в тебя на Новопечерских липках. Теперь вопрос до тебе. А тебе да. самому тут, блядь, нравится жить? Ну, я не буду говорить, где, а ну, скажи мне. А, как тебе сказать, в принципе. Честно да. или красиво? Честно или красиво, если, если честно, 50 на 50 Есть очень много своих моментов, которые. Ну, скажу так, квартиру. вот не купил бы здесь квартиру. Здесь все красиво, все шикарно, все помпезно, все зашибись. Но по обслуживанию и всему остальному очень много моментов, которые просто не вписываются в эту ценовую категорию. Короче, проживания. я понял. 50 на 50 это 50 на бы и 50 на бы, да? Короче, 100 нежив бы. Ну, в принципе, да. Вот год я здесь прожил и понял, что покупать квартиру здесь я не хочу. Вот реально, совет на будущее. Перед тем, как в каком-то ЖК купить квартиру, поживите, поснимайте квартиру хотя бы полгодика. Или тиктоки. Или тиктоки, да все говно за эти полгода вылезет, и вы просто будете знать. Но зато вы уже будете знать, подходит вам это или нет. Вот Супер. Купуем зерно, продаем на семья, контакте в шапке профиля.